куда мы идем всей семьей в этот жаркий субботний вечер? Куда? Йоханнесфойер. Мы идем на кладбище. День Ивана Купала, да? Нет, Йоханнесфойер это Ванькин костер. Иванов костер. Пожарные нашего поселка организовывают вот такую тусовку. Они растянули палатки, жарят там сосиски, булки, поливают территорию вон и будут собирать огромный костер. Поливают водой, чтобы возгорание не пошло дальше. На такой вот территории за нашим поселком. Тут недалеко, кстати, кладбище. А мы идем за мужиками, которые в шортах. Угу, в кожаных шортах. Значит, за ними идем. Написано 1795-1856 год. Кому-то такая надгробная плитка, да? У нас тут, я не договорила, кладбище интересное, пентлинговское. Не надо. Там прям архитектурное. А у меня тоже такое ощущение, что пришли одни пожарники и мы. Гражданские лица, да? Ох, поливают, чтобы искрами. Тут возгорания не было. О, какая яркая радуга. Эмилечка, ты видишь? Вот это, да? Тут туалеты поставили, все для людей. Вот такой огромный костер будет. Хотя у нас так жарко, без костра. Народ подтягивается на велосипедах. Это все вот наши местные жители нашей деревни, нашего поселка. Вон бензином уже поливают. Поливают. Пожарные там уже готовы. Что-то говорят очень важное. Мы не вникаем. Плохо слышно еще к тому же. Ну-ка, это праздник, судя по всему, такой ежегодный. Его народ ждет. Все деревни. Вадик. Так, давайте, мужики. Так. Мне камеру трясет ребенок мой на руках. А это ежегодная Вадикова традиция. Встать у меня перед камерой. Вау, вот это фойер. Какой большой. О, мужики. Тетя тут мне тоже мешает маленько. Горячо, да, Эмиля? Близко нельзя. На фоне огня надо хоть запечатлеть. Мусорки тут стоят такие удобные. Ну и все, пошли, да, уже? Я ей говорил, не липни его, потому что... Чуть. Ох и жарко тут. У меня прям лицо горит. Эмиля спряталась в коляску, ей не понравилось. Жарко тут вообще. Ребенок поливает там. Картошку пожарить. И баранину. Барана, да. Барана это... Ну, картошку-то да. Скорее поросенка на вертеле. Шоне зоне унтенганг. Сейчас начнет падать уже. Вот так вот вся деревня встретилась потусоваться. А меня Софийка скачет. Софийка. Я сегодня детей опять принесла утром на мероприятие, пока у них каникулы.
Мы пришли готовить, где мы были в прошлый раз. Сегодня что-то новое, какие-то новые блюда будут. Мы выбрали опять десерт, сейчас покажу. Будем из клубники, кефира, сахара, лимона и ванильного сахара готовить вот такое блюдо. Кальтшале мит эрберен. Пока ребятишкам дали рисунки пораскрашивать. Ждем остальные семьи. Сегодня 8 мам должно быть с ребятишками. Семья будет готовить тоже десерт из клубники. Сейчас же сезон йогурта, творога с сахаром и овсянкой. И это будет кварк кремы, мит криспер, обст. На что ли тоже вкусное. Кто-то будет курочку кали мит гимюза готовить. Пока там другие ребятишки рисуют. Нам подготовили еще огурчики погрызть. Юль, Эмилек. Миля у нас чистит клубнику, Юля режет клубнику маленькими кусочками, можно еще мельче, Юль. Нож дали Юле специальный, не опасный, да? Тут доски, я уже, как я показывала, маркированы по цвету, чтобы мясо и овощи на одной доске не резали. Вот, пожалуйста, грюн, зеленые овощи, красное мясо, голубое рыба, желтые фрукты, белое хлеб, булочки. Вот свибель отдельно, трава отдельно, лук отдельно, трава отдельно. Вообще классное место. Здесь, я так понимаю, учат готовить студентов. Емеля, ты не налегай на клубничку, да? Это десерт должен быть. Мы на поле на клубничное еще поедем с вами как-нибудь. Завтра, может. Эта девушка все уже наготовилась. Никакая. Клади головочку. И девочки молодцы. Папа. Большая клубника папа? Да, это ты. А я маленькая самая, да? Да. А Софийка? Маленькая. А ты? Эмилия. Клубничка и Эмилия, да? Девочки, нам срочно нужно на поле. Это ты. Сегодня поедем после готовки? Нет. Завтра с утра? Окей. У Юли завтра еще карате. Вот один повар все уже свалился от усталости с ног. А второй повар еще держится, да, на своем посту. Ему ступенечку такую из дома взяли, чтобы быть повыше. То в прошлый раз на стульях неудобно было тут корячиться. Моя умница готовит. Все, я целую фоле заполнила. Умница. Надо бегать. Юля все порезала. Остатки надо сейчас тут все убрать, мусор из раковины собрать и будем йогурт смешивать. Юля, открывай и туда в чашку выливай. Все? Все. Можно будет взять ложечку и по стеночкам еще поскребсти, а то он густой. Поставь его пока. Открой ящик, нужно достать ложку. Есть там ложка? Вот, возьми ложку. Стоп, ты куда хотела обратно положить? Юлию надо вытереть. Так. Сейчас Юля и ее кефир еще туда же. Будем смешивать миксером. Вот наготовили. Вон в этой большой чашке наш десерт. Вкуснючий. Какой-то чикен карри. Вау, а это соус моцарелла. Нудель, это лапша. Боже, я уже захлебываюсь слюнями. Будем пробовать сейчас, да, Эль? Что? Ты только рис, а что курицу не положила? Эмилия, что ты скажешь? Ну, понятно, едоки. Сейчас десертик будем пробовать. Но Юля с удовольствием, кстати, поела курицу, да, хотя отказывалась. Эмилия, вот наш десерт пробует. Вкуснотища. Наконец-то мы нашли площадку с качелей для вот таких вот малышей, чтобы они не выпадывали. Юля-то, понятно, сама держится уже и сама раскачивается. А вот эта девушка у меня периодически сваливалась с качели, потому что зазевалась, кепку поправила, отвлеклась и не держалась. Сейчас наелись мы, пошли вот гулять, качаться. Погодка чудесная, летняя, надо просто радоваться каждой минутке. Юля, наконец, посмелее стала. Раньше она не лазила никуда. Сейчас вон нашу книжку взяла с собой наверх, сидит, почитает. Вот цветочек. А этот цветочек суетится, там бегает.
Хочу качаться, не хочу качаться. Мать, мам, помоги, мам, сними, мам, останови, мам, качай. Видишь, что? Софичка моя паинька. Всю готовку на мне провисела. Сейчас лежит с удовольствием, играет.